Физкультурно-оздоровительный комплекс сельского поселения Али-Юрт. Каждый день по несколько смен здесь тренируются более 500 детей из разных населенных пунктов республики. Ну а мы как раз приехали в то время, когда тренировочный процесс вечерней смены в самом разгаре. Самбо, именно этот вид спорта наряду с ММА начал свое развитие в нашей республике совсем недавно, но за короткий период времени стал одним из самых популярных среди молодежи нашей республики. Первые тренировки по самбо здесь начались 2 года назад, но несмотря на такой небольшой срок, подопечные Исраила Хамхоева успели принять участие во многих всероссийских турнирах. Такая страсть и желание прогрессировать, по мнению тренера, могут стать решающими факторами на пути к достижению поставленных целей. Азлили шесмене, ирен ваха мужик сани усы, царца асей тренировки. И зама бориш ханс, где делать? С 4 до 6 зама бориш ханс. Новенький хардина, кераца, что берешь хаштил, дал эндали результат художественный хэчун, берешь бодряч, вайдерги, что отра кайвалж дал эндали результат художественный хэчун. В Али-Юрте секция самбо одна из самых посещаемых, и неудивительно, что здесь тренируется более 100 детей в 2 сменах. Ребята ставят перед собой цели тренироваться для достижения самых высоких результатов. Последние соревнования были где-то месяц назад. Это был отборный чемпионат России. Участвовал в весовой категории 60 килограмм. Первый мой соперник был представитель из Армении. Соперник был очень хороший, я не отрицаю, но со счетом где-то 8-0 я одержал победу в первой схватке. Второй схватке был представитель, по-моему, русский был, нации. Тоже соперник глубокий был, я победил 5-0. А уже третий чуть-чуть не хватило. Я не первый раз там участвовал, поэтому не было такого. Я прекрасно себя чувствовал, был уверен на 100, но удача не повезла. Наш должен быть соревнование по дзюдо, это будет гордый Круглак, по-моему. Мы сейчас тренируемся, поэтому работаем над стойкой и, иншаллах, будем участвовать, делаем результат. Самое сложное, это когда перед соревнованием мы не усложняемся, работаем легким тренировкой. А когда
обычный процесс бывает. Мы делаем ОФП разные там, на силу, на физику, так готовимся. Цель, на ближайшее время я постараюсь в России выйти, стать чемпионом России, а потом уже и мир, и дальше. Я сковал толстые по самбо, по юниору. Я ходил сладкий, а сигичи. Еще сладкий кота, третий полуфинале, еще соперники шхалбор, полуфинале. Ночница на того, что собой уступить раз. Я дальше андали, юхтёж. Отбора Чахогус дальше андали, готовится до ждотка. Сам борец так, где план журился без боя. Халит тренировки. Я орх тёх. Суббота не тёх, вещь. До пятницы стабильно тренировки. Игорь Халава дымала даже вот тренировочный. Я вторник и пятница до Игорь Халада дельный был. Спарринги шел, что днём. Я спарринги шел, вещь. Оф поевах вторник. Одновременно с самбистами свои вечерние тренировки проводят и юные борцы вольного стиля. Именно этот вид спорта во все времена в Ингушетии пользовался большим интересом у ребят. Практически в каждом населенном пункте республики есть зал борьбы. В Алиюрте акцент делают на вольную борьбу. Ведь именно в этом виде единоборств воспитанники ФОКа показывают неплохие результаты. Наблюдая за тренировками этих совсем юных спортсменов, кажется, что на ковре находятся профессионалы своего дела, и выполнение таких сложных приемов, как мельница, бедро или пригиб, не составляет для них особого труда. مش تحبينه غزالي تأرشر حوالله إلى حيبيزن بوش حبينه سبيزن بوش حبينه خليه عن زولنا مربان لا اقر خلا فغيتهم غزالي حم خيتت ما استرينيروك خلشين كيرا عن زعمش تولشين ترينيروكش ديك أخ تنامالني أخ عن شين شرا أوز سنة ما شلنا ده هو خنويه أنا شت إن شاء الله تاو نزرعني وخابلي وخا مالا موتك جهات ترى تريتي أخا خلاص سنة ما جمالا يرتاريخ بليبي هنا سبينك شغلة بربريتك باخا برس عنده داخل وقدم اللي مالا результаты без вольной борьбы чемпион خواص мира двукратный чемпион أخشى دوسو زالي هأوخ جو خص ختارس وولن بربطة حاجة احتاور صوفش خليه الفيت سبورت لا خلي أحت سوي كان خل أحت خلي اللي أحت اللي زي ما تستمديزت برت محقو أن حلو صوفش هتحبير وداوش خنا خلدري هنشوست توعها كأزيك أوبت نبرات صدق اقرأ على دادو كان خلدر بدر ألش ده هنس أوبت نبرة تاس كزيك ده أندلش ديكا ده خلش ده لازم بس يجوا هنس دوق بريوم جوجي نيمين ولا بربا يا يوس بريوم جد دوق يوس بدرو كشرجا ميلنت أدبروس ميلنت كريست اقر خلا ملاقيتهم بريوم اقر خلا تقمت اقر خلا يرجش احتقش بريجي بيغوي هنتا بريجي مهندس عمي يحس عن عمي جماعة واحد سوي يا واحد عمي جماعة واحد عن هنس داخو هنس ملا تيل وتو هين يمين ولا بربا سبورتسمان خو تيل وتاس داخو جانا داخو تيل وتاس أولمبيس شامبيون خال بيزن بيا يا بود أولمبيس شامبيون خال بيزن بيا فودي ديس أولمبيس شامبيون خال جوش دي قهيك ديس جو قهيك سنوانش جوش كوت ولش تما حكومة أولمبيس شامبيون
Вместе с борцами и самбистами свою тренировку проводят и боксеры. Здесь также тренировочный процесс проходит несколько смен. Вечером здесь можно увидеть свыше 60 спортсменов, которые настойчиво постигают сложные азы бокса. Занимаюсь 2 года. Пришел, просто понравился бокс. Выступал в республиканском турнире, выиграл, стал первым. В всероссийском турнире тоже стал первым. И призер в мастерском турнире. В принципе, все нормально, все несложно. Для меня этот бокс, как тебе сказать, легче, для меня легче бокс. Я высокий, поэтому. Бокс очень нудный, я постоянно повторяю жил бокса. Это очень нудный спорт. Кира хастрынок жил. Что здесь готовится зачем? Что хастрынок жил. Игорь Халады, маслян, хауш панден, Игорь Халады, ханял дадул уже, или медис, Игорь дадул уже, Игорь Халахус. Бокса, сухого, чана, се, адла бокс патунте, вимос, эмама хавли таусу. Да бокс тренировки что он чамче бены уж да и нус бокса. А дал Андрей Самбехта турнир мастерский, дальше Андрей Зах каждый казачу. 2 года кропотливых тренировок уже дают свои результаты. Воспитанники этого зала постепенно начинают показывать хорошие результаты на соревнованиях республиканского масштаба и на турнирах СКФО. Мы с лета месяца были на 3-4 турнирах. Есть хорошие результаты. Хотелось бы отметить результат среди 5-6 годов. Юность России отобрался парень, серебряным призером стал. Но, к сожалению, из-за травмы не смог поехать на первенство России. И в первую очередь для нас результат – это сплоченность команды, результат усердия, быть в первую очередь не спортсменом, а человеком. А также хотелось бы отметить взрослую компанию 2 ребят моих, которые выступают на хорошем уровне. Это в первую очередь Алихан Умаров, который выступает в весовой категории 81 кг, и Тачи Магомед, который только-только входит в эту сферу, но уже стал очень популярным в нашей республике, который дает хорошие бои нашим опытным боксерам республики. Я думаю, они себя очень хорошо покажут. Алихан недавно отобрался на Ашкановский турнир, наш турнир класса А. К сожалению, опять-таки травма подвела. Бокс – это, как мы все понимаем, травмоопасный вид спорта. Разные травмы бывают. И сейчас ждем очередные первенства республики, чемпионаты. Бокс называют тяжелыми шахматами, и действительно в этом виде спорта необходимо просчитывать каждый миг, находясь на ринге. Помимо того, что бокс является олимпийским видом спорта, это еще один из самых популярных видов единоборств во всем мире. У меня 31 человек должен быть по списку, больше 30 человек. Так приходят, конечно же, не все, некоторые там болезни, там бывает, некоторые там по травме тоже остаются дома. Иногда дома проблемы бывают, но часто дисциплина хорошая, 20-25 человек четко ходят. Для нас, для костяка хорошего этого хватает. Выезжаем на спарринги разные. И как проходят тренировки, интенсивно каждый день работаем, кроме субботы и воскресенья. У нас во всем ФОКе Аль-Юрт очень хорошая дисциплина тренеров, хороший контроль.
начинаем, приходим за 20 минут до тренировки, переодеваемся, вовремя тренировку начинаем, ждем, пока ребята уедут домой, вместе с ними уезжаем домой. Физкультурно-оздоровительный комплекс сельского поселения Аль-Юрт начал функционировать 2 года назад. Для желающих проводить свободное время с пользой и поддерживать себя в прекрасной физической форме созданы все необходимые условия. Одновременно здесь тренировки проводят спортсмены в 5-6 секциях, что безусловно дает возможность заниматься любимым делом не только местной молодежи, но и ребятам из соседних районов. Изменения есть в плане достижений. Ребята в ходе года, 2019-го, выезжали на разного рода спортивно-массовые мероприятия, как за пределы республики, так и внутри республики. В принципе, результаты устраивают. Мы развиваемся, потихоньку идем к поставленной цели. Есть ребята, которые выступали по боксу в Анапе, вошли в 3 финалистов. Есть ребята, которые выступали в Тырнаус, 2 первых места. Также у нас идет подготовка самбиста на чемпионат России, первенство России в Саратов. Такими темпами мы потихоньку пытаемся сделать из них спортсменов. Я думаю, тренерам это удается. Мы общими усилиями как-то идем к поставленной цели. 2019 год для руководства и воспитанников ФОКа сельского поселения Аль-Юрт был весьма успешным. Ребята приняли участие в различных турнирах, как внутри республики, так и за ее пределами. За 2 года кропотливой и слаженной работы руководства и тренерского состава воспитанники этого спорткомплекса показывают впечатляющие результаты. В принципе, по оснащению у нас, как вы видите, в принципе, был достаток. Были кое-какие недочеты. К примеру, зал бокса у нас стенка с грушами была не до конца оборудована. В этом году нам удалось завершить то, что мы начали. Мы добили до конца стенку и закупили груши с помощью спонсорских вложений, естественно. Вы знаете, с учетом того, что функционирование данного учреждения началось с января 2017 года, и в следующем году будет 3 года, как мы функционируем. Не хочу, конечно, хвалить самого себя, как говорится, но, в принципе, результатом мы за эти неполные 3 года довольны, так как добиться результатов в профессиональных олимпийских видах спорта, я думаю, это не секрет, требует усилий и времени. Ребята, которые занимаются вольной борьбой, в силу того, что их возрастной группе нету пока таких массовых соревнований, в которых они могли бы себя показать полностью, там определенные этапы, возрастные группы. Мы делаем очень большой акцент на них тоже. Мы надеемся, что эти ребята покажут себя в скором будущем. База у них уже хорошая, они выступали на соревнованиях в ближайших регионах. В Дагестане, так как мы знаем, там хвалится борьба, мы умудряемся там брать лидирующие места. Причем не одно, не два, бывает и 5, и 10 мест, в зависимости от команды, которая будет выезжать на соревнования. Я думаю, это показатель. И завтрашним днем, когда эти ребята уже начнут выступать на такого рода мероприятиях, которые уже будут, от них будет зависеть представление нашей республики на аренах, мировых, они будут предметом нашей гордости. В Ингушетии периодически открываются современные спортивные объекты, которые с каждым днем все больше заполняются молодыми ребятами. Нашу республику во все времена прославляли очень сильные спортсмены. Наблюдая за своими именитыми земляками, эстафету побед готова подходить и наша молодежь.